Холодильник надо выбирать по плечам, он должен быть обязательно шире плеч, чтобы дома могли жить, расти и развиваться настоящие мужики. Понятное дело, что кому-то нужен холодильник побольше, кому-то поменьше, но когда мы строим дом на продажу, мы должны сделать холодильник, который подойдет всем. Да, этот дом построен в Дубае, есть такой же Владивосток, Москва, Сочи. И если вы уверенный мужик, который любит хорошо покушать, этот холодильник точно для вас. Если вы стройная девушка, которая покушать не очень любит, она любит смотреть, как ее мужик хорошо кушает, этот холодильник тоже вам подойдет. Приезжайте, покупайте.